Вот уже, кстати, не видели подразделники, уже как на месте. Спасибо. Вот. Теперь по наполнению, ну, как бы по наполнению, да? Нижняя 60. Ну, у нас некуда и нет, в принципе, особо в продаже ничего слишком большого. В общем, нас устраивает 60. Сверху либо 60, либо 75 вот это вот. Вот эта 75, она такая по цене очень серьезная, поэтому еще надо подумать, будет ли или нет. Ценник такой хороший. Вот. И вы много готовите, да? Ну, для съемок, да. Ну, когда тут даже не то, что очень много готовят, бывает за раз просто. Это первое, да, и визуально это лучше. Да, там. Да, и лучше визуально это выглядит. Ну, конечно, тогда 75 таблеток поудобнее. Ага. Сверху, соответственно, лучше, шире. Есть и 60, и 70 дальше идет следующее. Ну, 60 нежелательно. У вас будет засаливаться кухня. То есть не будет пары поднимаются с жирами. Поверхности, и поэтому... И берет на себя соседние, так сказать, эти, да, части. Засаливаться. Поэтому лучше 90 брать. Ага. Где-то она у меня тут была. Наверное, в компьютере. Ну, идея понятна. То есть, две секции. Что еще у вас тут из техники получается? Да. И вот сейчас по вот этой штуке просто хранилище, просто мойка и с фильтрами, и хранилище для мусора. Вот вопрос, бывают же всякие мусорные системы, когда там открываешь чего-то, они, наверное, маленькие по вместимости, да, наверное? Ну, если двухведерная, да, там 2 небольших ведерка, литров по 5. Неудобно, да, наверное. Ну, кому как, честно говоря. Если кто-то разделяет отходы, там, обычный мусор, и тогда удобнее, потому что 2 ведра уже проще там делить мусор. Если нет, то... У нас дома киевская хромированная, такое крупная, ну, на 60 литров, по-моему, там помещается, кулек одеваем. И очень удобно, потому что много готовить. Все, к чему привыкаем. Да, просто на угол бак мусорный поставить. То есть крышкой по-американски. Не, ну мусор-то выносится каждый день, просто если много готовишь, это... Да. Поэтому, может быть, не мудриться этими вот системами, может быть, Измельчитель не будете ставить. еще под вопросом, может быть, поставить. Не Он знаю, занимает место, да, получается? Он, во-первых, занимает место. Во-вторых, смотрите, измельчителем надо уметь правильно пользоваться. Очень часто 90% людей делают ошибки, у них эти системы все забиваются. Потому что они измельчили, чуть-чуть водички ливанули, и все забили. Следующий вопрос. А как с измельчителем пользоваться вантусом? Никак. Я подумал такой, если у меня будет измельчитель, что-то засорится, как я потом вантусом? Вантус не вариант, надо разбирать систему и чистить. И дальше я ничего не почищу вантусом, не пройдет давление, да? Вот поэтому там даже в инструкциях везде пишется, когда вы измельчаете, во время измельчения вы льете воду. И после того, как вы перестали измельчать, еще в течение минуты-двух вы проливаете воду, чтобы все это утекло. Если вы не долили, оно все в системе там в сифонах встало и все, и забивается. Плюс занимает место, как я понял, много. Наверное, без него пойдемся, ты сможешь? Да, конечно, да. Что бы это ни значило. Получается, наверное, ведро у нас все-таки такое просто стоящее. Просто тогда не было никаких, если можно, этих вот приспособлений придумать, потому что я их сколько видел, они маленькие, скромные, нам это просто мало. В той части открывающаяся, соответственно, может быть двойная, может быть, да, как вариант. Ну, там можно, да, потому что много прохода, можно делать для двери. Да, острые, чтобы... Да, теперь между столешницей 60 сантиметров, да, на 60, все правильно, да, я называю? Да. И островом должно быть 70 сантиметров для того, чтобы посудомойка могла открыться, там где-то 65-70 тоже мало? Да. А где-то Что она у вас будет практически открываться в кухне. Ну да. Ну, это вот так где-то. Сантиметров 80 минимум. В принципе, я так и планировал, но 80 у нас тут, наверное, не будет. Прям 80. Здесь не видно. Почему же, смотрите, у вас дверь, если мы делаем 90 шкафы, у вас будет 76 сантиметров дверь. А почему нам посудомойку вот в эту сторону не... Ты тут сидишь. Ну что, стул отодвинул и открыл спокойно. Ты понимаешь, что ты будешь ногами... Кстати, вариант? Ну почему? Ну тогда с той стороны заглушка будет. Ну да, хотя почему бы нет. Кстати, интересно, да, в целом. Ну, я бы не сказал. Вопрос какой? Вот смотрите, вы с этой стороны открываете посудомойку и бегаете оттуда. Ну да, вот косяк. Ну через это. Бегаю отсюда сюда зачем? Загружать ее. Посуду. Посудомойку ты загружать будешь. Точно, посудомойку. Ну, вообще идея неплохая, на самом деле. Вообще даже неплохая. А что бегать? Я вот здесь на столешницу поставила. Да, через столешницу. Но тут другая задача.
Вопрос теперь следующий интересный. Мы еще его не обсуждали, но он сейчас автоматически влез. Просто Как вот эту сторону оформлять, где сидеть? Либо кирпичом каким-то таким же, чтобы поддерживать. Если она как бы глухая и априори, то в принципе проще. А там все фасады ритумбы у вас. И открывание в том числе. Да. А если вы сюда будете открывать, то тут уже большой вопрос, как вы это сделаете. Мысль какая сейчас, Люсине, пришла в голову? Тебе пришла Да. на эту сторону открывать? А что если все открывающиеся, как у нас дома? У нас сейчас полуостров, и садишься, и здесь эти все открывания. Ну, то есть ты хочешь что-то там достать, ты просто отошел, открыл, ну, Да, то есть надо вставать, отходить. Да, И да, опять же, вот смотрите, вы как вы ведете блок, что-то готовите. Вам надо что-то взять, вам надо обойти оттуда и взять. Ну, как правило, мы готовимся заранее, но это и понятно. Отсюда намного удобнее. То есть у вас рабочая зона вся вот перед вами. Здесь вы открыли, взяли, тут открыли, взяли, все. Там сидите, слушаете. Так вот, почему мне понравилась сейчас Люсинина идея? Потому что можно поддержать визуально фасадами нижнюю часть вот такого же исполнения, как и вверху, и внизу. Вот на той стороне Ну, там фасады как бы внешний вид дизайн, то есть то, что у вас в проекте, у вас там все камень. по-другому, да. Да, а тут если будет фасад, это другое. Почему мне этот камень кажется неудобным? Потому что тут не очень много места, есть вероятность, что можно касаться ногами. Тоже, да. И кирпич, он не очень приятен для этого. А если фасад, он ровненький и не царапающийся, то окей, прижался камень, ничего не случилось. А камень, ну, как бы некомфортно. А сколько ширина? 80. 80 столешница. 2,93. 2,33. Сейчас 73. Нет, 2,30. 290 минус сколько нам? Можем отнимать. Столешница. Ну, 60 столешница, да. И минус смотри, 80 по барная стойка. Минус 80. Полтора метра. Минус проход 70, как, допустим, мы говорили. Я по 80. Остается 83 сантиметра с этой стороны. Ну, собственно, вот он, проход от этого остается практически. Да, сколько там? Ну, да, 80. Просто смотрите, у вас получится, если мы тут делаем 70, ну 70 по-любому нет. Там? Я говорю, 76 у вас только фасад. Это если мы будем вот так вот что-то делать. Ну, посудомойка. Да. А если мы посудомойку сюда выведем, с открыванием сюда? Опять же, она у вас будет практически вот так. Да. Но вариант уже. И еще у нас стиралка здесь. Вот в этом же наборе стиралку тоже на эту сторону вывести. И шкаф на эту сторону вывести. Туда сидеть вообще там не вариант. Но это если открывать. Открываем стиралку раз, образно говоря, в неделю. Образно. Посудомойку, понятно, раз в день, но ты обычно, когда загружаешь, ты не кушаешь одновременно. Ну, чаще всего. Ты покушал и загрузил. Ну, тогда мы решим вопрос с удобством для коленей, если мы коснемся их. Здесь вообще можно не 70, а даже меньше, если нужно 60. Человек спокойно помещается, у нас 60 сейчас вдвоем, беседа спокойно, я готовлю. То есть теоретически можно сюда развернуть, да, все это, по идее? То есть вот, все. А теперь следующий вопрос, то что высота. У нее там определенная высота, у нас мы хотим 90 сантиметров. Ну, на 82 идет, под 86. Да. А что если внизу сделать некий борт, там сантиметров 10-15, да? Нет, там остается 90 минус 4, 86, там остается 4 сантиметра. Это на что? Значит, ну, между посудомойкой и столешницей. Сейчас я не так выразился. А можно порисовать чуть-чуть? Аккуратненько. Спасибо. Спасибо. Значит, ну, собственно, вот. Здесь у нас сейчас 90 сантиметров, да, 90. Все правильно, да? Высота ее. Если я правильно понимаю, это, вот, допустим, шкаф, который должен открываться вниз. Он либо может быть такой действительно, либо цельный, да, в зависимости от задач. То есть он может открываться не на всю. Ну, посудомойка, конечно, не 90 высоту, не 86. 82. 82. А, и все 4 остается здесь кусочек, да, пустоты. Внизу? Да. Нет, там идет 10 сантиметров от фасада до пола. Вот. Даже плюс еще 4. Да нет, даже чуть больше, да. Просто сама дверка, которая необходима для посудомойки, она высоту, я просто смотрел, сколько чертежей, они там 65-70 сантиметров хотят. Сейчас надо на видео что-нибудь глянуть. Ага. Она идет, вот дверь, вот посудомойка, она вот стоит, вот такая посудомойка вот у меня. Вот фасадная часть это все дверь. У нее с торца вот тут пульт управления идет. Вот.
и она открывается, вот у нее здесь шарниры, она вот так вот, когда открывается, у нее там у посудомойки вот такой выступ, она вот эта дверь, когда ложится, она уходит вот так, Внутрь как бы. вот так, Погружается. да. И за счет фасада туда уходит. То есть я на 80 или сколько там, да? Ну вот, то есть получается вот отсюда до сюда вот где-то 76, 80. Слушайте, ну правда, может быть, чтобы действительно вот этот остров на 10 сантиметров сблизить, не 7 сантиметров, как планировали проход, а 60, у нас дома так 60, и мы спокойно помещаемся, тем более у нас дома стена отвесная, и мы стоим возле стены 60 сантиметров и все готовим, и даже обходим друг друга при необходимости, то, а здесь получается 60 сантиметров вы не сможете даже выйти. Делаем это дома 60, потом идет на наш полуостров. тесно довольно. Ну, я обхожу, мы Понятно. обходим. А, еще не все, Александр, у нас еще здесь я повесил 2 полки киевские по 12 сколько сантиметров. Нет, там они не мешают, вы остались в основном. Не, идея в чем? Это наша стена нашей кухни. 60 сантиметров начинается полуостров. Люсьена стоит, я прохожу мимо нее, и при том, что еще полки навесные. То есть теоретически, а здесь получается пустота, ну кроме висящих, да, ну они там сколько? 40, 30? 30. Сколько? Верхний шкаф? Да. Могут быть 45. Короче, Опять же 60. Не, ну если как бы ставится 60, то делается навесной 300. даже, знаете что, я переживал за одну вещь, что нехватка вот здесь места сидеть. Вот в чем проблема. Если мы делаем 60 столешницы, 60 проход, 80... Не, ну почему? 75 вполне хватает. Ну, я понял. Ну, это сидеть, чтобы комфортно. Так вот, 60 столешниц... 6 метров, даже меньше, потому что, смотрите, вы хотите его 75 до столешницы, а садиться вы будете за столешницу. Ну, У вас планируется. там еще 30 сантиметров Да-да-да. углубления. Ну, я думал, что с этой стороны 10, 5 Поэтому сантиметров. здесь можно сделать 70, а там 80. Нам тут нужно место, а не здесь. У нас здесь очень много. 60 для нас 6 метров масса. Ну так, Где 30 сантиметров углубления? Стойки. 8, нет, Ноги. 60. Да, 80 60? минус 50 и корпуса. 50? Да. Не 60 надо? И для Машина стиралки. какая будет стоять? Стиралка встроенная. Самая размерная? Да. Они 60 же должны. Нет, они 54. Ну, то есть коммуникация, ну где-то да, 60 да, 60 сантиметров. получилось. Ну а 20 под ноги маловато. Ну вот, поэтому здесь надо понять. Смотрите, Дмитрий, давайте, подождите, по порядку. Если вы говорите, что столешница будет 600, Давай. проход будет 600, Давай. остров будет 800, то остров у нас заканчивается вот здесь вот. А можно рулеточку? Спасибо большое. Здесь 209,5, 2 метра ровно, вот с вашими со всеми проходами. Вот здесь у нас заканчивается стойка. 60 столешница, Да. метр 20 это у нас вот, начинается верхняя столешница, ну в смысле столешница вторая, Да. И на метр 200 она заканчивается. метр, да, 200, да. Ну, вот 200. То есть, а сколько остается дальше отмотать? Давай 9 сантиметров. Нет, 9, а там проход еще 80 чем-то, да? 84 плюс 9, 93. Ну да, там 93, 94 сантиметра. Это комфортно для прохождения, для всего на свете, да? Всего на Да. свете. Еще мысль такая, в принципе, если это будет не кирпичом обложенное и прочее, а вот этими мебельными щитами под встройку, то получается мысль в чем, чтобы это полуостров можно было на 5 сантиметров чуть подвинуть, ну, если надо. Ну, это же возможно теоретически. Ну, вперед, Ну, в немножко принципе, назад. остров ни к чему не привязан. Ну да, можно мысль двигать, такая. да. Только сбоку у нас здесь входы будут по воде, по канализации. Ну, как это сделать боковую открытую. Где будут входы? Ну, вот здесь, с этой же стороны они будут, из У ванны. нас проблема в том, что у нас будет здесь расположена стиральная машина, стиральная посудомоечная машина, и нам вот сюда у нас придет питание, вода и водоотведение. Сюда у нас придет холодная вода и Поэтому не 50, а 60. канализация. Так, подождите, тогда получается посудомойка где будет стоять? В острове? Ну, вот по очереди, да? Да. По идее, вы планировали, что она в центральной части. А стиралка? Вот А здесь. стиралка здесь. Тогда, смотрите, стиралка 60, и если у вас там будет выходить коммуникация, еще 10 убирайте. 10. Тогда можно еще? Потому что там ставится кран для стиральной машины, там ставится канализация, там выходят шланги. Вид сверху. Сейчас. Ну, то есть, если вот идет сама машинка 60, то она будет не вот так стоять, а вот так она будет стоять. Мгм. Вот вид, значит, это у нас кирпичная стена, вид сверху этого метра 80 на 80, грубо говоря. Делим на 3 части.
условно, да? Здесь у нас, если... Внутри, вот здесь уже должно быть не 60, Ну, а 70. сейчас мысль. Здесь проход наш, вот он, железобетонная стена. Это у нас 80 сейчас. 80. Нам нужно, пусть 60, открывается сюда, в ту сторону. И тогда у нас здесь останется пустота. Если здесь 6, нужно 50, например, а здесь 10 сантиметров. Например, 10 сантиметров хватит в Но этой наплыв части? еще все равно должен быть столешница, то есть еще минимум Да-да-да. 3-4 Но должно это быть. под столешницей, это шкафы. Я понял. То Шкафы. есть 50 плюс... 10 это для инженерных систем. Может быть не 10, там 8 можно Ну, сделать. например. И плюс наплыв сантиметра 3 минимум. А что такое наплыв? Ну, столешка всегда нависает. Это на да, такой поверхности. да. То есть я по считаю. Да. То есть 3 плюс 8, 11, 61. Тогда у вас здесь остается 19 сантиметров. Вы просто не сядете там. Это много или мало? Это очень мало. Вот. А у нас так и есть. Вот. Ну, да. То есть вы будете сидеть вот так. Ну, не прям, ну да, но у нас... Почти. У нас... Потому что сидеть вы вот так, вот у вас нога, вот она. Ну, что такое 19 сантиметров? Это вот. Вот у вас стол закончен. Ну, так мы сейчас и сидим, похоже. Обычно столешницы в киевские шириной какой? С 60 или 62, да, по-моему? 62. Киевский 600. 600. А глубина шкафов у них 300. 316. Да, 316, а сверху то есть почти 30 сантиметров. Вот у нас так сейчас 30 сантиметров висит. То есть мысль ваша в том, что здесь... Ну, опять же, смотрите, если у вас будет строй, у вас же стройка будет стиральная машина. Ну да. Она идет 54 сантиметра. Ваша мысль в том, что надо не 80, а 90, что-нибудь такое, больше? Ну, хотя бы 85. Ага. Ну, это можно... Я бы хотел, хотя бы у вас было 25 сантиметров под ноги. Да. Можно я Да. вклинюсь в разговор? Смотрите. Я понимаю, что я не лучший математик на свете. Нормально. Условно. 600 столешница раз. Проход 60. Да. 120. 1200 миллиметров есть. Вот закончился наш проход. Вот у нас остается в конечном итоге здесь 89 сантиметров. 89. Нам нужно отсюда 3 сантиметра наплывает столешница. Да. Дальше стоит шкаф. Правильно? Стиральная машина занимает 54 сантиметра. Это в чистом виде. Плюс нам нужно 6 сантиметров для ее подключения. Ну, пусть 10. Но только с этой стороны. С этой стороны. Почти. С этой. Что она туда открывается. Соответственно, тыльная Сюда сторона. может открываться. Да, если все туда. И желание все туда открывать, чтобы А комфортно... мы можем делать, чтобы стиральная машина открывалась сюда, условно? Не, нам надо, чтобы Нам все всё туда. туда. Просто Они же будут просто выглядеть как обычные вот эти массивы. фасады, да, обычные И фасады. прекрасные. Мысль в том, чтобы все фасадами было. С той стороны. Ну и с этой стороны декоративно как-то оформить фасады. Да? Ну, если оно открывается все сюда, Да, все тогда- три. Тогда давайте я вам прям полный рисунок. Да, пожалуйста. Условно, вот заканчивается, начинается наша столешница. Да. У нас 3 фальш, Да. 6 сантиметров для подключения. Возьмем 7 сантиметров, то есть Да, от края, хорошо. 100 миллиметров мы отнимаем. Все, они у нас стоят вот в этой плоскости. Идут трубы, все коммуникации. Да, вот, подключение посудомоечной машины проводится всегда в соседнем шкафчике. Поэтому мы ее почему подключили, всегда? потому что она стоит настолько плотно обычно в шкафах устраивается, что мы подключаем ее через соседний шкафчик. Вот ее всегда подключаем. Чтобы засунуть руку? Нет, чтобы шланги, может Но у нее же быть. есть место же сзади. Вот мы оставим у стиральной машины, а посудомоечную машину мы сместим на 2 сантиметра, просто чтобы шланги мы могли выкинуть. А вот передний фасад условно по стиралке он пойдет у нас по углу, а так как у нас посудомоечную машину мы можем притопить, мы можем здесь сделать вот этот опуск до 55 сантиметров, который требуется под посудомоечную машину, и уйти. И тогда у вас вот здесь фасад идет вдоль стенки прямой, а дальше у вас 2 полноценных сидячих места, куда вы можете задвинуть и прочее. Нет, самое главное, чтобы они все были в одну. В одной плоскости. Да, все 3 этих. Ну, просто визуально это же будет хрень. Немножко. Ну почему же? У вас будет здесь стоять барные стулья, которыми вы периодически пользуетесь. Вы не всегда их убираете. У вас будут не 25 сантиметров, чтобы вы могли задвинуть по столешницу и ходить. Иван, лучше все в один. Просто если делаем просто прямую по 74 сантиметра, то там нет никаких проблем с подключением. Там можно ничего не нам хватит 800 миллиметров столешница. И внутренний шкафчик 76 сантиметров, нам за 74 Глубина, за про глубину. Да, то есть у нас сам шкаф получается 740 миллиметров, мы там размещаем все, что нам требуется. Да. Ну, может быть, надо меньше, чем 76. Может быть, там и 70 или 65.
достаточно. Не, ну можно, конечно, уменьшить, чтобы... Чтобы больше места было ногам, образно говоря, когда сидишь, чтобы... Ну, теоретически мы 10 сантиметров можем двинуть. Вот в чем вся загвоздка. То есть у нас здесь есть 10 сантиметров диапазона, в котором мы можем играться. В общем, сейчас рекламная пауза небольшая, да, отдохни немножко.